Итак, здравствуйте, ребята. Значит, заскрипела у меня педаль сцепления. Первым делом снял я вот этот болт, вытащил отсюда, помазал все. Толку нету никакого. Вот. Что я сделал? Посмотрел, когда нажимаешь педаль, там есть тросик. Где он, не видно. Я найдем. Вон он. Тросик. Вот его нажимаешь. Вот он сейчас ходит по трубочке, по той, по беленькой. А тогда я нажимал, он ходил вместе с трубочкой. Короче, вот в эту трубочку я взял и всего-навсего запшикал выдышки. И пропал скрип нафиг. А в форумах столько разной ерунды. Ну, конечно, может быть все, всякое может быть. Но мне помогла такая фигня. Всем удачи.